В то время как общество переживает последствия принятых ранее реформ, депутаты Государственной Думы просто исчесали себе в раздумьях мозг и продолжают мериться абсурдностью создаваемых ими законопроектов. Мы, конечно же, не могли остаться в стороне и предлагаем вашему вниманию список этих нелепых законов уходящего октября 2012 года. На вершине нашего хит-парада законотворчество депутатов северной столицы. Творить им, как оказалось, мешает излишний шум. Содрогаясь от ночных шорохов в своих квартирах, они внесли поправки в административный кодекс, который отныне запрещает жителям стонать и скрипеть кроватью. Правда, если без этого никак, то приготовьте заранее 5000 рублей и стоните сколько хотите. Но на этом депутаты не остановились. В так называемый закон о тишине они внесли еще и звуки фауны. Впредь вашему питомцу придется научиться ходить на цыпочках, так как за топот, к примеру, любимой кошечки, также предусмотрен штраф. Это довольно странная история, бессмысленная отчасти. Хотя понятно, что пытаются наполнить бюджет любым способом. Но эти фискальные меры и привычка власти залезать гражданам в карман очень вредны. Вот будет теперь чем заняться петербуржцам долгими зимними вечерами. Правда, остается вопрос, какого же размера должна быть эта кошечка, чтобы ее топот услышали в соседней квартире? Или это не о животном? Продолжаем абсурдную прогулку, тем более представители фауны приглянулись не только в Петербурге. Комитет Госдумы по природным ресурсам и экологии предлагает прописывать у себя в квартире кошек и собак. А все ради чего? Чтобы повысить качество жизни самих домашних животных. Ведь теперь даже самый большой любитель кошек и собак не сможет завести питомца, пока не докажет, что способен обеспечить ему нормальную жилплощадь и условия содержания. Так что хотите завести, к примеру, дога? Приобретайте соответствующее жилье. Нет? Довольствуйтесь хомячками. Правда, о них ничего в законе не сказано, как, к примеру, и о коровах, козах, лошадях. А если очень хочется? Кстати, похожий законопроект депутаты уже отклонили около 10 лет назад, но в этот раз парламентарии его все-таки намерены принять. Гастарбайтерам помогут адаптироваться к суровым условиям нашей страны. Как? Посадят их за парты для изучения русского языка и истории России. И даже соответствующий сертификат выдавать будут как в России, так и за рубежом. Введение такого ноу-хау Фемиды запланировано на 1 января 2015 года. Вот только проблема в том, что в бывших советских республиках давно уже не учат русский язык. Как, впрочем, забывает его и современное поколение в самой России. Но Министерство образования все нипочем, и оно уже устанавливает проходной балл. Правда, если подумать, идея прекрасная. Наймет какой-нибудь чиновник себе гастарбайтера на работу, а он ему и дом построит, и его детей русскому языку научит. Предъявите, пожалуйста, ваш паспорт. Так в скором времени могут к вам обратиться в социальных сетях. Алексей Митрофанов так решил искоренить в России детскую порнографию и клевету. К проверке достоверности вводимых паспортных данных планируется подключить аж ФСБ и неких осведомителей, которые, подобно большому брату, будут следить за вами. Пьянству бой, объявляют все те же служители Фемиды. И в отношении следующего законопроекта эти служители уж точно знают толк в скотоводстве. Чтобы бороться с пьяницами на дорогах, они предлагают злостных водителей-нарушителей в буквальном смысле клеймить. Клеймо в виде буквы «П» на руке будет желанным напоминанием пьяному водителю о правилах на дороге. В скором времени на кладбище может выстроиться очередь. Это стало возможным после того, как руки Федеральной антимонопольной службы залезли в закон о погребении. Согласно новым поправкам, администрации кладбищ должны будут предоставлять гражданам места для захоронения в порядке очередности. Очередь, конечно, обойти можно и купить, например, земельку на каком-нибудь частном кладбище. Но их пока в России нет. Правда, по словам главы Международной конфедерации обществ потребителей Дмитрия Янина, в перспективе можно выбрать место для захоронения за отдельную плату и на государственных кладбищах. Например, организовать аукцион. Ну а если финансы поют романсы, как родились, подумайте о смерти, вставайте в очередь. В добавление ко всему сказанному отмечу, что «Единая Россия», не выдержав такого накала нелепости и абсурдности, создала фильтр от дурацких законопроектов, то есть для самих же себя. Это стало возможно после очередного несуразного предложения единоросса Евгения Федорова о присвоении СМИ статуса иностранных агентов. Фильтровать законотворческие мысли призван экспертно-консультационный совет на нулевом чтении закона. Это все на сегодня. Спасибо, что были с нами. Увидимся завтра.